Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:15, и я опять с вами. И по традиции, что у нас по погоде? А погода без изменений. Такая же самая, такая же теплая. На градуснике у меня 23 градуса. Вчера, по-моему, было 22, сегодня 23. И вот так вот каждый день. Градус туда, градус туда. А вообще все то же самое. Тепло, сухо, дождей нет. Сейчас вот уже к вечеру достаточно прохладненько, а днем отлично. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная, но сирена не умолкает. Умом понимаю, что она для чего-то гудит, значит, есть какая-то опасность. Как-то жутковато, страшновато, отдаленные бахи слышны постоянно. И сейчас вот сижу, рассказываю и уже услышала. Посмотрела в приложение. Сирена сегодня за день включалась раза 4, а то может и 5. И гудела она то по 3 часа, то по 2 часа, полтора часа. Вот такое время. Поэтому очень-очень тревожно. Вот такая обстановка. Вроде бы как и все стабильно в городе, но, знаете, из-за этой сирены внутри все переворачивается. Сегодня, вы знаете, хотела переделать гору дел. Но мама сказала, говорит, сегодня воскресенье, Лена, не начинай. А я привыкла маму слушать. Согласилась с ней. Ну, кое-какие дела, конечно, я делала, такие небольшие, а вообще все такое по поводу стирки, уборки, мойки, все это я перенесла уже на завтра. Думаю, никто меня в шею не гонит, ничего. Что-то готовила. Ну, сегодня я сделала котлеты, замариновала зеленые помидоры. А так все по мелочи. То разогревала, то насыпала. В общем, все как всегда. Решила проверить сегодня терочку, которую я купила в Авроре. Что из этого вышло? Трет она или не трет? Стоит ее покупать или не стоит? Все это вы можете посмотреть во второй части видео. Котлетки у меня сегодня пожарила. Сегодня немножко по-другому. В фарш я добавила сладкий перец болгарский и помидоры измельчила. Такие вкусные, сочные котлетки. Чуть-чуть с привкусом перчика сладкого. И добавила еще немножко гречки. Ну, вот такие типа гречаников, только без соуса. Классные. Всегда готовлю котлеты по-разному. В прошлый раз сыр вовнутрь добавляла. Тоже необычайно вкусные котлеты. Котлеты у меня очень любят и кушают в любом виде, с удовольствием. Ну что, друзья, открыла я терочку. Вот так она выглядит. Одна насадка. И здесь еще 3 насадочки. Вот одна, еще 2. Они все вот так вот достаются. Смотрите. Можно вытянуть, поменять положение. Видимо, для корейской морковки одна мельче, одна крупней. Все попробую натереть и покажу вам, как это все дело трется или не трется. Проверяю терку и показываю вам. Поставила вот эту насадочку, которая помельче, для корейской морковки. В общем-то, трет, но сейчас я вам покажу. Смотрите, что. При первых же прикосновениях, ну, при нажиме, что произошло с вот этими железными, или какие они, частями. Они практически не приделанные. Ну вот, если вам видно, морковку стала тереть, смотрите, что делается, видите?
Раз, и все разогнулось. То есть она совершенно хлипкая. Сильнее нажмете, и уже все. Вот. Оно просто вот так вот. Видите, что делается? Вот вам и терка. Сейчас попробую ту, которая толще. Эти зубчики. Ну, эта насадочка немножко лучше. Ничего не разогнулось, не поломалось. И натерла вот такими вот. Я бы не сказала, что они сильно длинные, но потолще. Это вот, видите, такая тоненькая. Это потолще. Ну, тоненькую уже все. Я ее выбрасываю, потому как там все равно оно тереться не будет. И сразу говорю, если приобретать такую терку, минимальное давление, иначе все это поломается и разогнется. А вообще, конечно, понятное дело, за 39 гривен что можно было ожидать? Я, в принципе, этого и ожидала. Ну, попользуюсь до тех пор, пока все поломается. Да и все. А вообще приобретать не стоит. Сейчас проверю еще одну насадочку. Все, друзья, ничего я не проверю. Значит, вытащить эту насадку я не могу. Вот, она настолько туго туда залезла. Я уже что только не делала. Все, я ее вытащить отсюда не могу. Ее нужно ломать. Не соответствуют вот эти вот пазам. Если та входила легко, то вот это уже все. Ну вот, не могу вытащить, и все. Я так в руках попробовала. В общем, ерунда полная. Не очень острое вот это лезвие. И вот, смотрите, как оно режет даже огурец. Не рекомендую. В Авроре дешевые вот эти вот терки. Не ведитесь на них, как повелась я. Не рекомендую вообще. Самая лучшая терка для нарезки корейской морковки у меня это вот это. И смотрите, хотела ее обновить, потому как она уже очень-очень старенькая. Не знаю, где ее покупала, это еще до войны. Купила в той же Авроре. Ну, смотрите, практически то же самое. Точно такая же терка, все точно такое же. Но вот это намного хуже, которую я купила в Авроре. Во-первых, тоньше сам пластик. Намного вот так, если ее берешь, она какая-то тоненькая. Это более мощная, более дебелый пластик. И сами вот эти лезвия. Вот здесь вот они. Прям дотрагиваешься вот так, они прям толстые. А здесь вот то же самое, что и в этой терке. И поэтому я попробовала, она очень плохо трет и очень плохо чистит овощи. Я ее убрала, и снова у меня вот эта старенькая. Не знаю, может быть, раньше делали получше, а сейчас вот такая ерунда. Поэтому я морковку натираю вот этой вот этим лезвием, а чищу овощи тоже отлично чистит. Вот ей сколько лет, чистит отлично. Я думаю, это кому как попадет. Что хотела спросить, друзья, а для чего вот эта вот штучка с отверстиями? Я так посмотрела, и вот и на этих овощечистках есть. И здесь вот такие дырочки рифленые, и здесь, как цветочки. Что-то тереть. Ну, честно скажу, я не знаю. Может быть, чеснок? Мне кажется, вряд ли. Сильно большое расстояние между этими дырочками. Подскажите. Хочу сегодня приготовить совершенно простой, но очень вкусный салатик, который состоит всего из 3 ингредиентов. Кисло-сладкое яблоко, сыр и вареные яйца. Этот салат называется «Париж в снегу». Очень красивое название. Очищенные от кожуры семян яблоки я натерла на средней терке. Сбрызнула лимонным соком. Сверху смазала майонезом. Чуточку посолила и немножко поперчила. В этом салате слои не прижимать ложкой. Вот, чтобы он был воздушный, значит, как натерлась, вот так и положить. Натерли, и вот как есть, так и есть. Теперь вторым слоем пойдут натертые яйца вареные. Также на средней терке. Вот, выложила второй слой
вареных яиц 2 штуки понадобится. Также не прижимая этот слой. Сверху смазала майонезом, сеточку сделала. Последний слой. Натертый сыр 60-70 грамм. Также на средней или на мелкой терке. Сверху майонезом не смазываю. Оставляю салат на 10 минут пропитаться. Лично мне этот салатик понравился очень. На сегодня, друзья, все. Новостей больше нет. На данный момент, на эту минуту, в городе все тихо, все, слава богу, спокойно. Отдаленные бахи слышны. Сирена, по-моему, сейчас не гудит. Отбой был. Всем желаю тишины, скорейшего наступления мира. Всем вам добра, тепла. Всем всего самого-самого доброго. Берегите себя. Будьте здоровы. Всем до завтра. Пока-пока.